Как мы знаем, все действия Team Fortress происходят во вселенной альтернативной нашей. Соответственно, если их сравнить, то мы найдем вагон и маленькую тележку отличий между ними. Но что если смотреть на эту игру с точки зрения реализма? Ну и не только с этой точки зрения. И тут у меня возникла парочка вопросов. Начну, пожалуй, по порядку. Скаут. Как он может делать двойной прыжок? Как он может восполнять запас энергетиков, бейсбольных мечей, елочных украшений и кухонных тесаков без помощи шкафчика со спавна? Ну, а про зломолоко я вообще молчу. Тут и так понятно, из какого места он его берет. Почему прерыватель не перезаряжается целиком? Как неумолимая сила и газировщик, хотя тип перезарядки одинаковый. И в описании написано, что оно должно перезаряжаться полностью. Каким образом, приклеив банку газировки к дробовику, у тебя появляется возможность сделать до 6 прыжков в воздухе подряд? Каким образом, взяв пистолет в руки, у тебя увеличивается высота прыжка? Каким образом бита может добавлять дополнительный прыжок в воздухе? Почему выстрел из неумолимой силы может оттолкнуть владельца оружия противника, но другие дробовики этого не могут, хотя имеют почти одинаковый калибр и патроны? Почему вообще выстрел из дробовика на такое способен? Почему пистолеты, имеющие почти одинаковые калибры и почти одинаковые по размеру магазины, имеют разное количество патронов? Почему, облив врага молоком, попадания по нему восполняют наше здоровье? Почему на поле боя, ну буквально на войну, он решил взять вместо еще одного пистолета молоко в стеклянной банке, молоко в контейнере с плавающим в нем хлебом, похожим на говно, два энергетика, кухонный, блять, тесак. Почему вместо еще одной крутой биты или другого оружия ближнего боя он решил взять оберточную бумагу с елочным шариком, рыбку в газете, огромную карамельную трость, хуй пойми что и сраный ебаный веер? Подобный вопрос можно задать и остальным. На кой хер им сдалась сковородка, кусок мяса, чья-то бабка, ебаный железнодорожный знак, рука деда и прочие точно не подходящие для боя предметы? Скаута я пока что оставлю в покое. Перейдем к солдату. Почему в его однозарядный ракетомет вмещается 4 ракеты? Почему при ракетджампах у солдата не отрываются ноги? То же самое про демо. Почему тренировочный ракетомет имеет силу отталкивать владельца, но не умеет отталкивать союзников и противников? Почему взрыв его ракеты может отталкивать, не нанося каких-либо увечий? Каким же нужно быть конченным дебилом, чтобы додуматься стрелять себе под ноги ракетами? Демомана я не считаю, потому что он постоянно бухой, а бухие люди это значит сверхлюди. Вот так. Как ношение определенного оружия, которое от остальных отличается лишь уроном и боезапасом, может лишить возможности брать чемодан с разведданными? Каким образом, подудев в трубу, ракушку, либо еще одну трубу, ты будешь больше дамажить, хилиться при нанесении урона, получишь сопротивление к урону? Почему солдат не может сразу подудеть, ведь для того, чтобы дунуть, не обязательно бить противников? Как кирка может добавлять скорость передвижения? Как кирка может увеличить урон в ближнем бою? Как палка с гвоздем может увеличить скорость захвата точки либо толкания вагонетки? Как она может увеличить получаемый урон от пуль? Теперь поговорим про поджигателя. Я, конечно, не ученый, и по физике у меня натянутые 2, но разве такой огнемет может выдать достаточное количество сжатого воздуха, которое может отталкивать снаряды, и что уже говорить про человека? Почему поджигатель не может отражать шприцы медика, хотя они являются снарядами и по сути легче любых ракет и гранат? Каким образом, приклеив на наконечник огнемета металлическую голову змеи, у тебя увеличивается расход топлива сжатым воздухом и урон в спину? Каким образом жидкий бензин в канистре при броске становится сразу весь газообразным? Почему огнеметы, как и некоторые другие пушки, не имеют свойства перегреваться и давать осечку? Почему огонь так легко тушится? Почему насмешка обжигающего выстрела может ваншотнуть противника, но обычный выстрел нет? Каким образом поджигатель получил магию огня? Каким образом использование грабель уменьшает восстановление здоровья? Как вообще ношение того или иного оружия может повлиять на твое количество здоровья? С каких пор, держа домкрат с приклеенным к нему автомобильным аккумулятором, у тебя увеличивается скорость передвижения? На мой взгляд, обычный топор будет гораздо легче. Откуда в оторванной неоновой вывеске взялось электричество? С чего поджигатель взял, что использовать большой леденец вместо топора это хорошая идея? Тот же вопрос к горячей руке. А теперь поговорим про подрывника. Приготовьтесь, сейчас будет вообще разрывная. И не потому, что он подрывник, и не потому, что он черный. Почему в 6-зарядный гранатомет помещается всего 4 снаряда? Почему в 2-зарядный гранатомет помещается 3 снаряда? Почему в однозарядную пушку вмещается 4 снаряда? Бля, что за хуй?
Почему, играя за демо, у нас не уменьшается угол обзора, хотя у него один глаз? Каким образом деревянные щиты способны дать защиту от огня и взрывов? Каким образом можно отрубить голову клюшкой для гольфа? Нет, ну в теории можно, но точно не с 2 ударов. Почему головы добавляют скорость передвижения и хп? И почему с другими мечами нельзя собирать головы? Они ж никуда не исчезают, по сути. Почему подрывник может делать рывок только с щитами? В чем проблема его делать и без них? Почему подрывник не может кинуть гранату? А, точно, он же бухой. Почему подрывник пьет сковороду? Почему подрывник не может постоянно бить размашистыми ударами, чтобы ваншотить противников, как он это делает с насмешкой? Зачем подрывник приклеил смайлик на свой хуй? Каким образом стальные ботинки увеличивают скорость передвижения и хп? Каким образом смена одного ботинка и ноги увеличивает скорость передвижения и хп? Поговорим про пулеметчика. Каким образом он может, не уставая, держать сраный миниган весом более чем 22 килограмма? Это еще без патронов. А на секундочку их у него 200. Это примерно плюс 10 килограмм. Вынужден сделать небольшую поправку. Это примерный вес реального пулемета. Но в процессе монтажа я выяснил, что весит он немножечко больше. Об этом он упомянул сам. Она весит 150 килограмм. Мало того, что он его чудом держит, так он еще с ним и бегает. Правда, медленно. Ну, это ладно, ему можно. Что в составе его бутербродов, шоколадок и прочих вкусняшек, что они могут лечить пулевые ранения, ранения от взрывов и ожоги. Что там? Объясните мне, как он ест металлический сэндвич? Как он за долю секунды может надеть боксерские перчатки, при этом убрав хрен пойми куда-то свой пулемет? То же самое относится и к другим классам. Почему, имея такую силу, он не может толкать вагонетку быстрее хилого и дохлого скаута? Как это возможно? Почему пулеметчик, имея такую силу, не может взять противника в захват и свернуть ему шею? Или сделать что-то пожестче? Как мы знаем, исходя из его слов, боезапас его пулемета стоит на 400 тысяч долларов. На сегодняшний день это примерно 37,5 миллионов рублей. Почему нельзя взять другой пулемет, который был бы легче и дешевле в обслуживании? Почему пулеметчик ради заработка пошел на войну? С его силой он мог, например, стать крутым пауэрлифтером, тренировать людей за деньги, стать русским Арнольдом и т.д. и т.п. Вариантов много. Почему пулеметчик для убийства использует пулемет? Почему он не может постоянно стрелять пальцем, который буквально ваншотит? Зачем он носит пулеметную ленту, которая даже не подходит для его пулемета? Перейдем к инженеру. Почему в самосуд помещается всего 3 патрона, хотя должно быть больше? Почему для оружия ближнего боя он не может использовать гитару, которая ваншотит? Каким образом, избивая свои постройки, их можно чинить и улучшать? Каким образом автодавитель восполняет потраченный металл при нанесении урона противнику? Турель, по сути своей, представляет груду металла с кучей патронов и ракет. Вопрос: как такую бандурину в человеческий рост инженер может запихать за доли секунды в маленький ящичек и еще переносить ее на другое место? Почему с его интеллектом он решил отправиться на войну? Он тем же успехом мог продавать свои постройки. Теперь поговорим о медике. Как он придумал лечебную пушку? Почему он решил пойти на войну, хотя его изобретение, которое может восстанавливать от кожи до выбитых зубов и переломанных костей, много бы где пригодилось? Как он придумал убер-сердце? Почему он решил использовать бюст как оружие ближнего боя? Почему насмешка с убер-пилой может ваншотить, а обычный удар нет? Каким образом выстрел из арбалета огромным шприцом может лечить союзников? Как медицинская пила может издавать звук скрипки? Как витопила может издавать звук электрогитары? Либо это электроскрипка, тут хз. Как, делая вид, что ты играешь на скрипке, можно лечить союзников? Снайпер. Как он додумался бросаться банками со своим саньем? Или, как еще пишет в интернете, банка, наполненная подозрительной жидкостью желтого цвета. А еще он зачем-то туда засунул мутировавший хлеб. Ладно-то банки, как он додумался сделать из этого винтовку? Он буквально сыт на всех своих противников. Почему снайперская винтовка не может накапливать заряд без прицеливания? Как долгое прицеливание может увеличить наносимый урон? Почему винтовка может пробивать дружественных игроков, не нанося им дамага? Каким образом, надев на свою спину шкуру от аллигатора, у тебя уменьшается урон от огня? Как, надев рюкзак, у тебя резко уменьшается тряска от попаданий при прицеливании? Теперь остается последний класс — шпион. Как, убив в спину, можно украсть здоровье противника? Как при убийстве в спину можно получить небольшой буст к скорости? Почему хедшоты может делать только амбассадор? Почему сосулька не тает в руке? Как удар в спину с золотой сковородой или статуэткой Оскара
удара может ваншотнуть противника? И почему эта способность есть только у шпиона? Почему у него бесконечные жучки? Как он скрывает запах табака при маскировке? Почему шпион не может нести разведданные под маскировкой? С классами я закончил. Теперь поговорим в целом об игре и игроках. Почему некоторые наемники идут словно не на войну, а на показ мод? Почему в игре так много фурьёбов и подобного сброда? Пацаны, так не делается, это надо как-то, исправлять, понимаете? Почему поле боя за пару секунд может превратиться в дружелюбные посиделки и танцы? Что творит Тимоха? И рофлс ли это? С вопросами на сегодня все. Спасибо всем смотрящим. Конец не хочу растягивать, поэтому ставим лайки, подписываемся на канал, переходим в Телеграм. Там будет ровным счетом нихуя.